О, там прям уже хорошо горит. Ну, короче, мы туда закинули еще хвороста, и сейчас смотрим, что произойдет. Ну, пошел в комнате дымок, как обычно. Вот сидит Максончик. Настя, не меня, что ли? Снимаю тебя. Я вообще-то с ним сижу тоже здесь. Да. И в огонь, и в воду. Вот, смотри, сейчас хворост, и мы посмотрим, что с ним произойдет. Блин, я огонь не вижу. Ой, я его потушил. Уя. Ну-ка, сними. Давай, я сниму. Дует. Ну, пошло. Ой, Дело. пошло. Ой, опять я пошел по комнате дымок. Пошел через руку мою дымок. Бай Черчилль. Ни хрена вообще не поджегся. Я вот так его оставлю, чтобы если что загорелось. И вот оно. Такой вот он. Есть эксперимент, между прочим. Мы пытались сжечь практически цветок мокрута. Русское поле эксперимента. Повсовок. Верим, охотно верим. Ты говоришь, что это эксперимент, соответственно, это совок. Это долбоёб. Фактически. Опа, пошло. Мою сейчас это подожгет. О, смотри, она падает, потому что она сожглась. Нам до хера Гори, сожглась. капец. Там уже хворост уже горит. Я ее уже не заберу, все, капец. Мяу-мяу, Мы не сможем посмотреть, что с ней случилось. Или сможем. Я забрал ее. Вот она горит. Она горит. Да, он горит. Ой, здесь вот это все сильно горит. Ну, в общем-то, кидаем вот эту хворостинку туда. И тушим пожары. Да, тушим. Причина пожаров в Забайкале. Вот этот человек — это причина пожаров. Верим, охотно верим. Вот этот человек — это причина пожаров в Забайкалье. Потому что он вот так вот дует на пожар, и он разгорается. Верим, охотно верим. Страной всей верим. Блять, ты весь испачкан. Всех смешняв. Я сейчас ногу потушу. Ой. Я сейчас ногу потушу. Да. Вы уже